Всем привет, на канале The Channel. И сегодня мы покажем, как всегда, вам наш день, но начнем мы его вот так. Сыграем Start the Party! Вы правда думаете, что ракурс удачный? Ой. Везет же мне. Вы на канале The Channel. Я средний. Простую игру или что? Теперь я начинаем играть. Да! Начинаем играть. Первый раунд. Рекордный раунд. Даня! Сейчас Даня будет рисовать. Отлично получается, скажу вам. Это свинка, это будет свинка. Я угадал, это свинка. Я угадал. Игры. Внимание, марш! Чистим зубы. Разбудите птичку. Где я? Да, я угадала, теперь я. Назад, внимание, марш! Сейчас я буду помогать Дане. Чисто. Покажите себя. Супер. Ешьте ему. Пи-пи-пи-пи-пи. И полный провал. Раунд на время завершен. Все звезды. Давай туда. Это очень сложно. Золотого съели. Блин, это очень тяжело. Зато акулу покормили. Это очень сложно. Даня, первый выиграл. Кто осмелится 10, против 9, высших лидеров? 15. Я на последнем месте. А я на втором месте. А ну-ка уберитесь. Лови, такие. Внимание, марш! Осторожно, там твои жуки. Отцу. Давай, малыш, тебя берем. Вы выходите вперед! Это сумасшедшая игра. Ценные экспонаты с цирка. Я проголодалась. Теперь Теперь заливаем водой, да? Я делаю салатик. Я положила столовую ложку соли. Теперь ставим на плиту. И включаем. Если не будешь слушать доктору, то ты не получишь приз. Что мы делаем, дети? Мы едем в универсал. Со сюрпризиками. Мы приехали в магазин, который называется Универсал. Да. Это сеть магазинов по Коста-Рике. Здесь есть канцелярия, здесь есть игрушки, здесь есть товары для дома. Универсал. Лампы, одеяла, И прикольные. вазы. Вот и эскалатор. товары для кухни. И вот, кстати, кто спрашивал меня о косметике, Maybelline и L'Oreal
А это самая популярная здесь косметика. Посуда, подарки, упаковки. Поднимаемся на второй этаж, там нас ждут игрушки. Да, игрушки для детей. Здесь небольшой отдел для малышей с одеждой и обувью. Поделки из пластилина. Такой очень большой магазин. Идем, мам. Что, Данюш? Смотри, какая машина. Ух ты, какая классная машина из собачьего патруля. Супер, пойдемте. И классная собачка. Посмотрите. Отдел Шопкинс, Смотрите, Лизин тут любимый, много отдел нам-намов. Нам-намов. Нам-намы. Смотрите, какой. Здесь даже есть сумочка вот такая. Много нам-намы. А смотрите, смотрите, какой нам-намчик. Смешно. Да, вот здесь сумочка в виде ложки. Полно свинки Пеппы. Ту-ду-ду. 1700 рублей. 1700 рублей вот за такую маленькую коробочку. А И вот это уже со скидкой 36%. То есть раньше такая коробочка стоила 2800 рублей. Шедевр стоит 9990 рублей. Это со скидкой. А раньше стоила 15 тысяч рублей. Вот такая коробочка Лего. А это не продается, Данюш, это образец. Ну ладно, пойдемте смотреть настольные игры. Пойдем, Дань. Значит, вот отдел, в который мы приехали. Вот такой вот. Что ты нашла? Лиза нашла какую-то куколку. Лиза хотела эту куколку. То, что нужно. Ты хочешь доктора. А вот твой унитаз, Данюш. Он съел карандаш. Дань, смотри, здесь есть такой доктор классический, и есть доктор про миньона, и есть доктор про машинки. Какого ты хочешь? Я хочу с миньоном. С миньоном? А я с доктором. Даня хочет классического. Ну, давай Окей. классическую. Все, держите. Вот тут еще один. Ну да, тут много, это же магазин. Играть сегодня со Стасом. Это же наша игра, мам. Монополию? Ну возьмите монополию. С магазина мы все взяли, можно выходить. Взяли 3 настольных игры, будем сегодня делать обзоры. Я думала, мы за одной настольной игрой пришли, а мы целых 3 взяли. Скидки. Да. Сейчас мы будем стричь. Парикмахер у нас папа. Голову подними, пупс. О, Щекотно. Тихо, не Щекотно. дергайся. Не дергайся. Спокойно. Спасибо, папа. пожалуйста, Дань. Тебе спасибо. Последние штрихи. Дань, тебе нравится? Да. Дань, ты такой волосатый. Может, правда. Волосатый. Волосатый. Подойди ко мне, Данюш. Голову. Волосатый кубик. Волосатый кубик. Играем так. Каждому дается по 3 карточки. А во что играем? Пуколку. Пуколку. Вот. Нельзя никому показывать свои карточки. Это Не секрет. покажу. Это секрет. Например, если ты выбрал 2, например, то ты должен 2 раза нажать. Теперь кто идет? Я. Какой Даня? ты хочешь? Теперь Даня. 4 раза Даня нажимает. 1, 2, 3, 4. Я передаю ход. Ну хорошо, значит я иду. 2. Кажется, мне нужно уезжать. Что означает вот эта карточка? Тоже переход хода. И X переход хода? Да, 2 перехода с хода. Перехода с хода. Меня терзают смутные сомнения. Я 4 раза пукаю. 1. 1 раз пукай. Пукай. Молодец. Какую? 5. 5 раз. Ты проиграла, мам. Теперь ты забираешь все эти Мам, ты карточки. проиграла. Я У забираю кого все будет- эти карточки. Да, у кого будет больше всех карточек, Тут тот... проиграл. 2. 2. Давай.
Мамима. Мама. О, папердуня. Открывай. 2 раза. 2 раза. Давай мне. Сколько? Я убираю 4. 4 раза. Да. Ну, я тоже тогда открою. Ах, тебе повезло. Ты у нас сегодня выиграешь, да? Я тоже 4 кладу. Держи себе подарочек. 1. 1. 1 раз? Молодец. А я бы хотела попукать. Тихо, у меня идет операция. Не кричите, больной. Сам виноваты. Есть. 1 есть. Другой тоже есть. Это тоже есть. Тоже есть это. А это я руками, пожалуй, делать. Я пошутила. Ну все, операция прошла успешно. Ну, мы с Данечкой поиграли в настольные игры, попукали. Но потом, когда мы посмотрели в окно, казалось, что уже ночь. Поэтому всем спокойной ночи. Пока. Подписывайтесь на канал Дисчел, ставьте лайки. До скорой встречи. Пока-пока. Всем пока. Пока-пока.